Здравствуйте, это «Национальный интерес» на телеканале БТБ. Говорим о состоянии украинской армии, о роли в обеспечении украинской армии волонтерских организаций. Что эти организации делают, что они могут сделать, чего не хватает украинским солдатам. Об этом всем в ближайшие 26 минут. Тарас Слободенюк, глава наблюдательного совета благотворительного фонда «Петры армии Украины» у нас в студии. Я вас приветствую. Добрый вечер, Евгений. Скажите, пожалуйста, вот э, сейчас много говорят о том, что в армии сохраняются элементы коррупции, да, э, непрозрачности. Вот э, часто мы слышим информацию о том, что э, там закупки, тендеры, да, это все занимает дополнительное время по законодательству и таким образом затормаживает или тормозит обеспечение реальное обеспечение наших солдат. Что это за процесс? Как как из него выходить, на самом деле? Вы понимаете? Да, я могу прокомментировать. Я хотел бы сказать, все понимают, мы получили тяжелое наследие прошлого, да? То есть мы понимаем, что изменения в процессах закупки в том числе, они не могут произойти сиюминутно. Вот. Значит, в настоящее время волонтеры пытаются разобраться в том, как это работает, какие узкие места, в том числе в процессе закупок, в первую очередь закупок, связанных с вещевым обеспечением. Мы понимаем, что часть проблем связана не столько с коррупцией, она связана просто с определенными там, жесткими нормативными ограничениями. Мы пытаемся разобраться, найти эти узкие места и вынести некоторые рекомендации для того, чтобы изменить ситуацию к лучшему. Я могу сказать, что Минобороны со своей стороны внутри также работает на ну, новые люди, которые прошли в Минобороны, они работают над выявлением вот таких вот проблемных мест и подают свои рекомендации на кабмин в том числе. Ну хорошо, а вот как нам избавиться от этой от этой системы, от вот этих вот проволочек, да, ну скажем там, давайте не будем их называть бюрократическими какими-то, да, Это такое слово совсем, вот, но нормативными, да, вот, вот, этими механизмами, которые на самом деле ну, в условиях фактически войны, да, мы это не называем войной официально, но мы же понимаем, что, что происходит сейчас на Востоке. Вот мне кажется, что этого не должно быть, что должны все вопросы решаться очень быстро. Да, и на самом деле вот самое главное, это как оценивают обеспечение да, и вообще состояние свое сами солдаты, те, которые находятся на передовой. Ну, я могу сказать э, следующая э, Ситуация с обеспечением в данный момент гораздо лучше, чем, ну, и все это отмечают, да, гораздо, да, гораздо лучше, да, чем да. то, как это было там, в мае месяце, тем более в марте месяце. Да, то есть сейчас практически нет проблем с обеспечением продовольствием, проблемы с вещевым обеспечением есть. Но это связано во многих во многом с там, поздним финансированием, например, uh -huh. вот, если мы возьмем обеспечение зимними формами, да, вот, зимними полевыми формами, то вот наконец-то мы имеем форму, ну, могли бы иметь формы, которые близки по характеристикам к формам, которые приняты в, ну, в западных странах, да, то есть которые удобные. Технологичные, защищают от ветра, от дождя. Вот. Но, э, насколько мне известно, финансирование обменам было выделено достаточно поздно, для того, чтобы на всю армию пошить новых форм таких вот полевых. Почему Минобороны своевременно не обратилась в, в Кабмин за этими деньгами, ну, понимая, что нужно, нужно как бы получить деньги, разместить заказы, найти производителей, которые смогут это отшить пошить это производство требует времени нам нужно закупить ткани то есть вот эти вот все проблемы они вылезли сейчас вот осенью да мы получили что часть часть подразделений уже переодета часть подразделений еще в, пока пока что в старом либо в летнем вот вы говорите что новые люди которые сейчас пришли в Минобороны они занимаются этим вопросом решением этих задач как вы считаете там к весне вот на что мы выйдем? Мы полностью избавимся от этого груза, там который у нас существовал 23 года, да? Я имею в виду в обеспечении военных. Ну мы будем стараться избавиться от этого груза, но ну, по крайней мере процентов на 90. Я не знаю знакомые ну, знакомы слушатели или нет с, с инициативами волонтеров. Значит, сейчас создан и работает уже Координационный совет волонтеров при Министерстве обороны. Угу. И вот первыми его с добудками. Какой формат вот этого координационного совета? Есть, Расскажите нам, насколько там вот этот координационный совет, он влияет на принятие решений, например? Или может, может как-то как, -то, как -то хотя бы влиять? Значит, координационный совет увеличивает постоянно, то есть он увеличивает силу своего влияния, да, то есть, как бы, нужно, нужно показывать, что ты что-то можешь. Вот. Uh -huh. Как этот процесс был построен? Волонтеры показали, что они что-то могут. Их э, э, начали воспринимать всерьез. Да, их э, приняли, можно сказать, э, в качестве консультативной помощи в Министерстве обороны. Значит, э, волонтеры показали на примере вот маленький был очень маленький э, но очень знаковый проект это подготовка новых спецификаций по зимним спальникам. Uh -huh. Когда э, эксперты из среды волонтеров сами разработали вот новые спецификации, значит, спальников протестировали, показали министру обороны, что смотрите мы можем это делать значительно эффективнее, чем это делает сейчас штатная служба Минобороны. После этого министр обороны сказал, окей. Вы можете взять вот эти вот вакансии в Министерстве обороны и заполнить их людьми из волонтерской среды, так как считаете нужными. Касательно небольшого, ну, небольшого сектора закупок да, в, в системе вещевого удовольствия. Вот. Это первый шаг. После того, как ну, эти люди, вот сейчас идет процесс набора набор людей. Занимаются ну, известные волонтеры Дэвид Браун, Давида Рахамия и, э, и Юрий Бергу. За неделю э, пришло 220 э, аппликаций на эти заявки со всей Украины от неравнодушных людей, волонтеров, которые готовы пойти на, на очень низкую зарплату на самом деле mm -hmm. для того, чтобы исправить ситуацию в армии. Вот. Э, после того, как это подразделение заработает. Будем потихонечку расширять свое присутствие. Да, свое присутствие. Ну для этого для этого нужно, то есть идея была в том, чтобы не браться сразу за большое, взяться за малое, сделать это хорошо, после если показать, что все все работает. Потихонечку больше, больше, больше. А вот смотрите, за короткое время да, у нас было уже довольно-таки много министров обороны. Да, и с каждой отставкой каждого министра в общество общество как бы разделялось. Да, одни говорили, что а, вот а, при этом тот же Галитай, да, это было оправданное назначение. И говорил президент об этом, что это нужно было. Да, и когда он уже в отставку ушел Галитай, президент очень хорошо о нем отзывался и говорил, что на самом деле, ну, вот этот человек был на своем месте, да, но в связи с тем, что перед армией стоят новые задачи, мы его меняем. Но в целом, вот как вы оцениваете, да, там присутствие того же Галитея в армии? Потому что по-разному говорят, на самом деле, вот, что этот человек фактически был там не из э, этой среды военной. Да? И, соответственно, вот, э, были ли у него какие-то наработки, которые вы видите вот, даже в том же обеспечении? Ну, я бы сказал так. Министр обороны, у него очень большой э, фронт работы. Да? То есть он прямо не воюет, да? Uh -huh. Воюет Генштаб, Министерство обороны занимается обеспечением, но обеспечение армии даже в, в мирное время это, это большая масштабная задача. Мы понимаем, что э, Гельтей пришел не в мирное время, значит, э, во время войны. То есть я видел своими глазами, в каком режиме работают его замы работали в то, в то время. Я могу сказать, что я бы не ожидал от министра обороны в такой ситуации каких-то реальных шагов по э, началу проведения реформ. Просто потому, что у человека есть ограниченная емкость, особенно если он пришел из другого подразделения, ну, фактически из, из, из другой, другой сферы. Он не человек Министерства обороны, у него нет своих людей, как бы своей команды, которую он мог бы привести. Э, привести с собой так, как это делают, например, топ-менеджеры коммерческих компаний. Uh -huh. да? ну, когда есть какой-нибудь большой банк, да, и этот менеджер переходит из, компаний, ну, из из банка в банк и переводит с собой каких-то ключевых людей, на которых он может положиться, которым он доверяет, он знает, как, как они работают. Я понимаю, что для любого начальника, высшего начальника отдела ну, вот в коммерческих структурах как бы, есть испытательный срок полгода. Вот не три месяца, а полгода. Почему ага. полгода? Потому что человек должен познакомиться с людьми, понять, как это работает, потом себя как-то проявить. Сейчас с моей точки зрения это было абсолютно нереалистичное ожидание от предыдущего министра обороны, от нынешнего министра обороны, что человек придет и сразу наведет порядок Министерства обороны. Просто потому, что у него огромное количество времени занимают поточные проблемы обеспечения АТО. Смотрите, вот в этих условиях, да, вот вы говорите, что у человека не было там своей команды, вот мы знаем, что у нас да, на постах министра обороны были люди как военные, так и гражданские, да. Угу. Вот это важный фактор с учетом того, что вот присутствие, например, гражданского человека на этом посту, с учетом того, что на самом деле, но ну, это же должность, она такая военно-политическая, да, министр обороны. Я Кто не нам счит... нужен, вот, другими словами? Я не считаю, что нам нужен менеджер или человек, там, стратег в каких-то военных делах. Ну, в том, в данной ситуации, я сказал бы, что в первую очередь нужен, ну, нужен сильный менеджер, безусловно. То есть сильный менеджер, который понимает военное дело. То есть сейчас сейчас гражданский министр обороны я сказал бы был бы абсолютно некомпетентен. Вот в данной ситуации просто потому, что сейчас идет АТО. Uh -huh. то есть нужно вот если бы я выбирал министра обороны, да, я выбрал бы Патриота, наиболее сильного менеджера из военных. Вот так вот. Скажите, то, о чем сейчас говорят общественные организации, то, о чем сейчас говорят вот те новые люди, которые сейчас в Министерстве обороны, если говорить о реформах, да, цель будет достигнута рано или поздно, и на самом деле вот эта ситуация изменится, и в какую сторону, как вы считаете? Я считаю, что все зависит от нас. Не больше, не меньше. Все зависит от нас с вами, все зависит от... Президента, от прессы, от волонтеров, от просто неравнодушных людей нужно понимать, мы на самом деле хотим произвести некоторые изменения и мы понимаем, что Министерство обороны это большая устоявшаяся система, которая в которой очень много хороших ну, хороших людей патриотов ну, с большой буквы uh -huh. вот. Тем не менее, если мы не будем оказывать необходимое давление на эту систему, то она будет адаптироваться, и вот эти коррупционные компоненты, они в ней будут видоизменяться и выживать. Эти, эти люди, те люди, которые, ну, скажем так, нечистые на руку, они не будут продолжать свою деятельность, просто, просто а адаптироваться вот, к ситуации. Как вы считаете, у общества есть механизмы э, контроля? Да? Вот вы, по-моему, говорили, да, что э, должен быть контроль изнутри контроль сверху, то есть это власть, да, и контроль со стороны, это средство массовой инф... да. информации и общественность. Да. Вот, такой, вот такая конструкция, она эффективна как в качестве контроля? Она единственно возможна в данной ситуации. И на самом деле это единственно возможная ситуация. Конструкция, потому что... Э, э, ну, я бы не сказал, не назвал бы это контролем. То есть, не, некоторое определенное воздействие. Да? Uh -huh. люди, которые работают в Министерстве обороны, они должны понимать, что за ними с, э, с, ну, не следят, как бы наблюдают uh -huh. за результатами их работы сейчас, будут наблюдать через месяц, через два, через пять, через годы, через пять лет. Вот. Тогда э, что-то поменяется. То есть, э, я не вижу какой-то катастрофы. Я считаю, что все, все армии мира проходили через это. Армия, которая не воевала 20 лет, и которая начала воевать. Вот. То же самое было перед началом Второй мировой войны, и в британской армии. Вот. То же самое было и в, в, в Штатах перед началом Второй мировой войны. То есть страна, которая долго не воюет, как бы там происходит определенная Э, ну, расслабление, да, то есть э, люди, которые там яркие личности, которые могли бы в военное время проявить себя и в мирное время им не интересно, они идут в бизнес. Вот. Потом, когда начинается война, через некоторое время эти люди возвращаются, э, ну, часть этих людей они, они каким-то образом э, э, там, идут на службу в э, военную, да? то есть как бы, уча начинают участвовать в войне и таким образом к концу войны э, армия становится Боеспособный. Uh -huh. То есть это нормальный процесс. То есть, то, с чем мы сейчас столкнулись, это абсолютно нормальный процесс. Это не придумано в Украине. Так было всегда. Вот. Страна долго не воевала, слава Богу, что она долго не воевала. Значит, за, там, за полгода, за год можно, вот, можно, можно добиться достаточно многого, я уверен. Как вы считаете, насколько все же эффективна да, работа волонтерских организаций с точки зрения там, координации, например? Вот к нам приходят волонтеры и говорят, что иногда они координируют да, между собой, да, иногда ну, не всем получается. Ну, вот они как бы работают немножечко параллельно. Что вы по этому процессу скажете? мы сейчас на самом деле работаем над созданием ассоциации волонтеров Украины. Uh -huh. одной из ключевой задачей этой ассоциации будет как раз координация координация вот этих независимых волонтерских групп, благотворительных фондов, громадских э, uh -huh. да, Значит... Мы, мы сейчас работаем над этим. С одной стороны, в, в том, что волонтеры, ну, скажем так, у них нет центрального какого-то органа принятия решений, да? это на самом деле и сильная сторона, и слабая сторона. Долгое время это была сильная сторона, в особенности во время Майдана, да? когда непонятно, не, не кого, кого сажать в тюрьму, грубо говоря, потому что э, это сеть. И сеть работает эффективно. Вот. Но э, в нынешних условиях э, э, нам нужно э, синхронизироваться по многим ну, по, по, многим позициям. Есть э, такая координация между группами она, безусловно, есть в вопросах логистики, в вопросах закупок, но есть такие вещи, которые э, требуют формализации. Да? Э, Например, э, вопросы, связанные с там юридической защитой волонтеров, да, или вопросы связанные вот с с тем с верификацией волонтеров, чтобы понимать кого мы можем считать волонтером, кому uh -huh. не можем считать волонтеров для целей, например, налогообложения, uh -huh. то о чем сейчас э, говорит э, э, податковая инспекция. Вот. То есть мы знаем инициативу о, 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 о скажем так о определенных налоговых льготах для тех волонтеров, которые собирали на частные карточки пожертвования, То есть некоторые индивидуальные волонтеры собрали достаточно большие суммы, и заплатить 15 податку на прибыток, это довольно много, чтобы понять, например, чтобы сформировать этот список, нужна какая-то официальная организация. Да. Кроме того, вопросы, связанные с, связанные с, с представительством ну, вот, волонтеров как, как структуры в разных громадских в радах при министерствах. То есть э, было бы хорошо, чтобы громадские э, Рад, рады премьер-министерства, чтобы туда номинировала некоторая всеми э, вызнанная стру, ну, структура. Uh -huh. вот, и ассоциация волонтеров вот, может быть такой, такой, такой структурой. Кроме этого... А вот сами министерства или представители министерств, как они относятся к присутствию да, или к вхождению волонтерских организаций или представителей волонтеров в их министерство? Ну, достаточно, достаточно позитивно. На самом деле достаточно позитивно. Мы сейчас достаточно плотно работаем по этой теме с тремя министерствами. Это Министерство обороны, uh -huh. это Министерство социальной политики, в котором есть Державная служба ветеранев, которая в будущем должна заниматься ветеранами АТО, uh -huh. и Министерство охраны здоровья которые тоже занимаются там, совместно с Министерством обороны и медицинским обеспечением в зоне АТО. Uh -huh. вот, по, по крайней мере, с этими тремя министерствами работа идет достаточно плотная. Вот. Они, они относятся позитивно. То есть тут от нас э, требуется выработать э, правильные юридические механизмы, так, ну, так, чтобы это было все красиво, законно, чтобы нельзя, можно, нельзя было потом сказать, что смотрите, у вас вот здесь создано рада неправильно по каким-то причинам, чтобы не было никаких вопросов у Минюста, вот сейчас вся эта работа идет. Скажите, а вот те люди, которые там на улицах да, собирают пожертвования на нужды воина АТО, вот э, все ли они, как вы считаете, да, все ли они имеют отношение к волонтерским организациям, и действительно ли есть гарантия, что эти средства, которые жертвуют там, украинцы, они действительно идут на нужды воина в АТО? Вот какая здесь ситуация? Ну, я бы не взялся оценивать так. То есть, несомненно, часть из них э, это патриоты, часть из них, скорее всего, это не патриоты. Сказал, сказал. А сказал, можно сказал, ли разработать вот так? механизм, который будет ярко там, демонстрировать украинцам принадлежность? каждого человека как каким-то волонтерским организациям? Ну, это удостоверение, это, я не знаю, какие-то бейджи, может быть, которые мы, там электронные. Тема, тема удостоверений поднималась. Пока что, ну, это такая как бы сырая идея, которая требует проработки. Относительно сбора денег на улицах, я бы сказал, что это всегда риск на самом деле, то есть риск, э, риск, риск для, для да, риск для пожертвователя, то есть э, э, ну, серьезные волонтерские организации, да, серьезные фонды они не собирают на улицах. Да, mm -hmm. в больших супермаркетах э, mm -hmm. мы работали в том числе no, да, по договоренности. С... С... с супермаркетом. Yeah. Э, при этом э, мы предоставляли все необходимые ну, документы о регистрации. Значит, То шутка. есть, если супермаркет размещает на своей территории, вот какую-то там ячейку волонтерскую, то он за это несет ответственность, да? Он не дови... несет, он не несет ну, за это скажем так, морально, ответственности, да. Ну, в да. плане том, что он проверяет, он, ну, то есть люди, люди, которые приходят жертвовать, они понимают, что раз эта точка, эта, эта ячейка расположена в супермаркете, то, наверное, вот супермаркет об этом знает, и он проверил, да, да. кто эти люди, да. да? Вот, а те люди, которые на улице, вот возле метро их много, это, да? Это, Можно это... ли сказать там сейчас, что правильнее было бы не жертвовать таким образом, Да. Что правильнее было бы найти в интернете, в Google, да, волонтерские организации, найти волонтерскую организацию, которая э, занимается этим реально, да, прийти там проверить, попросить документы и потом уже перечислить, например, да, да. или там связаться по телефону. Да, я, я бы сказал бы да, конечно. То есть, э, ну, это личное, личное дело каждого, кому ты жертвуешь, веришь ты человеку, не веришь, есть, никто не обязан там организовываться в какие-то крупные структуры. То есть человек может с абсолютно честными намерениями стоять на улице и собирать конкретному солдату там угу. на, на протезы еще на что-то. Но надо понимать, что это что это риск. То есть если вы обращаетесь в организацию, у которой, которая которая зарегистрирована, у которой есть банковский счет, у которой есть офис, скорее всего, у которой есть история, у да? которой есть ис история, у которой что очень важно, есть отчет угу. э, о использовании средств э, в публичном доступе. Тогда вы эти все риски снимаете. То есть, на самом деле все уважающие себя благотворительные фонды публикуют в интернете онлайн отчет, где человек может увидеть, ну как вот свою сумму денег, как как она попала uh -huh. на счет и увидеть, куда эти деньги потом потрачены. То есть на какие подразделения, на какие проекты. В чем наиболее сейчас нуждаются войны АТО, как вы считаете? Теплые вещи. Теплые вещи. Теплые вещи связаны это с тем, что э, Министерство обороны просто не успело. Вот. Оно не успело где-то по, ну, по объективным причинам, где-то потому что поздно, поздно начали, Министерство обороны не проявило до, до, достаточной инициативы как бы, своевременно. Э, вот. Теплые вещи и вещи, связанные с обустройством быта. Сейчас есть проекты по передвижным саунам, ну, по передвижным душевым, uh -huh. такие вещи, которые на, на фронте ну, необходимы. То есть на самом деле надо понимать, что на, на фронте окопная жизнь сейчас она ничем не отличается от того, что было во Вторую мировую войну, что было в Первую мировую войну, со всем букетом болезней, которые там появятся, если не наладить правильно uh -huh. санитарные и условия, условия там ну все все что все что нужно как бы человеку для для обеспечения гигиены то есть все, все это пока что нужно делать за счет за счет волонтеров плюс э, печки э, плюс э, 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 есть проекты по обустройству специальных утепленных землянок вот, для того чтобы там не было мокро, чтобы там было сухо вот э, есть проекты по ну, для всяких спецподразделений, то есть у них специальные потребности в высокотехнологичных теплых, вещах, то есть там mm -hmm. не подходит просто теплые свитера или что-то, там нужно гораздо более высокого качества вещи. Вот. Кроме того, э, по-прежнему большой спрос, если так можно его назвать, на э, оптику, на тепловизоры, на дальномеры, на бинокли, на э, э, приборы ночного видения на даже снайперские винтовки высокого класса, которые волонтеры закупают на собранные деньги, и то, что они закупают, оно на голову выше того, что стоит на вооружениях сейчас в украинской армии. Спасибо вам. Тарас Слободянюк, глава наблюдательного совета благотворительного фонда «Подтримай армии Украины», был в этом часе в программе «Национальный интерес» на телеканале БТБ. Спасибо вам, спасибо, что смотрели нас. Не переключайте до встречи.